Mineralna woda, wyjdź do nas! Она добывается из недр земли! У рыб и уток не было возможности испачкать ее своими кашками! В одной бутылке дофига минералов! Виталтас — это здоровье и энергия! Сможешь голыми руками ловить медведи, дисковые пилы и метеориты, как и тот, что из Челябинска! Поймай и запусти обратно в космос! А давай на Луну! Хуя! Луна-баранка! Ха! Знаешь, кальций! Кальций полезен для зубов! Грызи алмазы! Типа не сможешь переварить? Не пари! Чур! Переваришь дубовое полено! Свитер, аккумулятор УАЗа и бутерброд и свиньи, и двух альпадов! Вода Виталтас улучшает пищеварение! Всегда пей ее во время еды! Скажем, когда ешь шашлык, замаринованный в Виталтасе! Я не шучу! Рекламная пауза! Привет, Дуринда! Твоя блюзка такая белая! В чем ты ее стираешь? В стиральной машине, дура! У тебя есть девушка! Не давай ей воду, Виталтас! Потому что женщины не умеют пить воду! Она ее разольет! Yeah, just like that! Лей, матушка, лей, не жалей. Ну хорошо, можешь дать ей воду, но только после секса. Сам тоже пей. Короче, пей всегда после занятия спортом. А ты знаешь, что вода Виталтас — это лучший контрацептик. Только пить надо не до, не после, а вместо секса. Ха, как я провожу свободное время? Я просто лежу на траве и плюю в небо. На спутники, видишь ли, бывает два типа людей. Кому все похуй и кому не похуй. Пей воду Виталтас, скажи стрессу, пошел нахуй. А теперь о национальной традиции, о похмелье. Похмелье — это наказание, а не болезнь. Виталтас намного смягчит это наказание. Получишь условно. А какова же вода на вкус? Как лошадиный пот. Вода Виталтас не для слабаков. Попробуй ее на своем тракторе. Уля-ля, приветик. А кто ты такой пушистенький? Сиськи! Опять котенок! Сиськи! Котенок! Сиськи! Котенок! Ай, не выдержу, как хорошо! Минеральная вода Виталтас полезна, убивает похмелье, живительный сок земли! Оторвись!